Всем доброго дня! Сегодня будем ремонтировать крышу гаража. Ждем грузовик с пиломатериалом. Пиломатериал привезли, разгрузились. Собираем стропила. Купили сегодня циркулярочку бошевскую, новую. Опа! Зажимает. Собрали каркас, закрепили его на анкера в бетон, загидроизолировали примыкание от соседей, чтобы под нашу крышу не протекала вода. С этой стороны тоже все заклеили. Отремонтировали крышу гаража. Все, закончили. Здесь загидроизолировали примыкание. Трубу обошли. Здесь тоже все заклеили. Плюс установили обратно старый водосточный желоб. Подшили здесь доской дюймовочкой. За ремонтом кровли обращайтесь по номеру телефона 60 47 23. Зовут меня Роман.